Снова сантехнические работы. Около $10. Вот такая вот штука. Будем сейчас заменять нашу старую. Из-за того, что постоянно набирается вода в бачок, течет и течет без перестанку, расходуется. Обнаружили сегодня из-за того, что звук постоянный был. А вот в Америке какая система? То есть вот такая вот штука. Вот туда вот в черненькую дыру уходит лишняя вода. То есть потопа не будет. Так, вот такие вот штуки у нас были в этом наборе для замены. Так, вот старая у нас штуковина. А вот новая. Вот уже старая трубочка здесь. А ровненькая, новенькая. Вот уже Даник поставил. Разбирается в инструкции. Интересно, получится или нет? Так, пробуем, заработает ли. Пошла водичка. Так, ну что, сейчас ждем до заполнения и увидим, заработало ли. Ну. Ей! Я так понимаю, что это все сделана работа. Ну, можно чуть выше поднять, чуть ниже. А ну, как ты считаешь нужно? Не знаю, в какую сторону я кручу. По-моему, нормально вообще-то все. Наоборот, что ли. Не знаю, так чуть-чуть. Ну, теперь повыше Да. немножко. Теперь по тот уровень, что и был. Ровненько по тот уровень. Хорошо. Все. Ставим крышечку и дело сделано. Готово. Не шумит. Совсем смотрите, ничего. Так, происходит заделывание щелей перед покраской. Будем красить этот камин. А то он так подгулявший выглядит слегка. Будем его делать беленьким и аккуратненьким. Вот так вот выглядит уже заделанный калком камин. Подготовленный под покрасочку. Щели заделаны. Вот такая вот окантовочка получается. Ну, вот так вот берет, проводит линию, потом мокрым пальцем заглаживает. Это у нас книжный шкафчик на втором этаже. Буду его красить, а Даник сейчас щели замазывает.
Вот покажу вам хлеб из Trader Joe's. Он безмучной, состоит из проростков разных злаков, как описано в Езекииль 4:9. Вот он, органик такой, необычный хлебушек. Весь полностью такой здоровый, полезный. Вот такой вот он, неоднородный. Вот этот стих на английском. Вот такой вот шкафчик крашу. Нашу детскую библиотеку здесь. Вот первый слой пошел. Так что домохозяечка, пока муж работает, тоже занимается хозяйством. Вот так вот здесь выгрузили нашу библиотеку детскую, не только здесь. И вот работаю. А это вот я прошлась праймером, вот таким вот обычным, по кирпичикам камина. Были обычные некрашенные кирпичи. И будем красить белой красочкой, какая у нас на стене. А полочку будем красить маслом. Так, это у меня уже выкрашенный белый камин. Я 2 слоя красочки нанесла. И, конечно же, еще поверх праймера это все было. Над камином чуть-чуть просачивалось желтое. Такой выступал прогоревший такой след. Ну, после 2-го слоя краски все уже вроде бы неплохо выглядит. А то, когда праймером вначале покрасила, вообще на кирпичах была видна желтизна. Но вроде бы с ней справились. Сейчас Даник уже красит маслом полочку. Так, это у нас как выглядели подоконники. И какие они теперь светленькие, хорошенькие стали. Прошелся, в общем, Даник по подоконникам, у нас внизу покрасил. А теперь занимается фронт-ярдом. У нас в Техасе очень быстро все вырастает, зеленеет. Из какой-то маленькой кочерышки столбика может вырасти целое дерево. Ой, из того, что казалось сухое, уже его не спасти, начинают вырастать заросли. Так что нужно вот заняться этим всем, пока мы не заросли тут полностью. Тут уже было такое мелкое деревцо, которое было столбиком сухим зимой. И прямо вот в 1,5 метра от дома все это деревцо уже тут вот в пакете. И сейчас такие как бы кустарники тоже
Даник пытается вырубать оттуда.